Вы помните? Вы все, конечно, помните. Как я стоял, приблизившись к стене, взволнованно ходили вы по комнате и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой дел катиться дальше вниз. Любимая, меня вы не любили. Не знали вы, что в сонмище людском я был как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном буре бытия, с тобой мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Лицом к лицу, лица не видать, большое видится на расстоянии. Когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии. Земля – корабль. Но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой в прямую гущу бури вьюг его направил величаво. Но кто же знал, на палубе большой не падал, не плевал и не ругался. С опытной душой, кто крепким в качке оставался. Тогда я под дикий шум, но зрело знающий работу, спустился в корабельный трюм, чтоб не смотреть людскую рвоту. Тот трюм был русским кабаком, и я склонился над стаканом, чтоб, не страдая ни о ком, себя сгубить в угаре пьяном. Любимая, я мучил вас. У вас была тоска в глазах усталых, что я пред вами напоказ себя растрачивал в скандалах, но вы не знали, что в сплошном дыму, в развороченном бури бытия с тобой и мучаю, что не пойму, куда несет нас рок событий. Теперь года прошли, я в возрасте ином, и чувствую, и мыслю по-иному, и говорю за праздничным вином хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств. Я вспомнил вашу грустную усталость. И вот теперь я сообщить вам чусь, каков я был и что со мной осталось. Любимая, сказать приятно мне, я избежал падение скручи. Теперь в советской стране я самый яростный попутчик. Я стал не тем, кем был тогда, не мучил я вас, как это было раньше. За знамя вольности и светлого труда готов идти хоть до Ла-Манша. Простите меня, я знаю, вы не так, живите вы серьезно, умно, мужем. И не нужна вам наша мальта, и сами вам ни капельки не нужно. Живите так, как вас ведет звезда под кущей обновленной сени. С приветствием вас, помощи всегда. Знакомый ваш Сергей. Молодец.